Подожду немного, пока эфир начнется. Так. Немного подожду, чтобы собрались люди. Так, не знаю, напишите, удобно ли вам так смотреть прямой эфир или нужно перевернуть, чтобы было понятно. Так. Если нужно перевернуть, напишите видео, чтобы я расположила так, чтобы удобно было смотреть. Сейчас я буду патиновать вот такую свою пузатую корзинку. Патину наносить на загибку. Поэтому сейчас нужно разобраться совсем в начале эфира, чтобы потом не прерываться на это и было удобно смотреть. Пожалуйста, напишите, удобно вам так или нужно телефон повернуть вертикально. Сейчас он у меня горизонтально находится. Так, ну, если никто ничего не пишет, значит так нормально. Так. Мне почему-то пишет телефон, что поверните устройство. Ну, давайте повернем. Хотя нет, прямой эфир потом будет удобнее вот так смотреть. Поэтому будем смотреть так. В записи будет удобнее так, я думаю. Поэтому так, приступим. Видео прямого эфира я, скорее всего, сохраню. Так, на своем инстаграм-канале я вот провела эфир и запатиновала вот такую корзиночку. Нанесла патину на все свои такие интересные моменты, чтобы подчеркнуть, да, их красоту. Вот, а сейчас я буду патиновать свою пузатую корзинку, которую я сплела для кухни себе. А то, как я уже говорила, я сапожник без сапог. То на заказы, то на подарки. А у самой нету корзиночки, которой можно пользоваться. Вот я себе сплела вот такую чесночницу или под лук, достаточно объемную вместительную корзинку. Сейчас я ее прогрунтовала, она высохла. И сейчас я буду наносить патину на загибку, чтобы подчеркнуть ее. Потому что так вот загибка, конечно, теряется на фоне пестристости вот такой объема этой корзинки. Поэтому я ее решила выделить. Для того, чтобы нанести патину, что нужно сделать? Нужна прежде всего вот такая вот акриловая эмаль. У меня обычная, я даже не знаю, термо для радиаторов отопления, не знаю, Радуга Малер какой-то. В общем, взяла ее в строительном магазине, самая обычная эмаль. Так, видео плоское получается, плохо понимаешь, что происходит. Ага, так лучше ее развернуть, да, все-таки телефон. Напишите, чтобы я понимала, потому что так обычно я снимаю видео горизонтально и в прямой эфире, не знаю, вертикально. Но давайте попробуем вертикально. Вам так удобнее будет, если давайте я сделаю вертикально. Покажу. Так. Опустить чуть камеру. Так, сейчас я попробую. Но у меня здесь, конечно, с этим запустить камеру. Штатив уже выставлен. Так. Ну, попробуем, ладно. Я прям совсем близко. Сейчас я тогда выставлю, чтобы было все удобно смотреть. Прям вот так. Так удобнее, если я буду показывать. Так, ну вот я развернула, у меня оно вертикально. Надеюсь, будет удобно. Итак, что я говорила? Остановилась я... Да, отлично. Ну, все, супер, значит. Вот обычная эмаль. Я ее хорошо встряхиваю. Она у меня
давно, то есть это не свежая, не только что я открыла банку этой эмали, она у меня уже давно стоит. Так, я ее встряхиваю, чтобы все перемешалось хорошо. И мне будет достаточно той эмали, которая останется на крышке. То есть основную банку я убираю, а то, что остается на крышке, тем мы будем патиновать. Так, для этого мне понадобится губка. Я вот так обрезала обычную губку. И сейчас буду ее наносить. Так, губка, эмаль и бумага для отбивки. Так, что мы делаем? Я вот так немного макаю эмали на губку. И вот таким движением отбиваю очень хорошо, чтобы вот прям губка была практически сухая. Вот смотрю, она прям слегка-слегка оставляет рисунок на бумаге, да. И начинаю вот такими скользящими движениями наносить ее патину на свою загибку. Интенсивность и насыщенность патины вы регулируете сами, то есть смотря какой вам надо. Хотите прям, чтобы оно было супер белоснежное, прям хорошо так макните. Ну, конечно, чтобы не стекало с губки. Ну, интенсивность, в общем, сами контролируйте. Опять по остаточкам прошлась, по тем, которым отбивала. Немного набрала на губку. И опять вот такими скользящими движениями наношу патину. Можно прям сделать такой, чтобы был просто слегка морозный налет. Можно вот так вот посильнее. То есть смотрите на ваш вкус, как вам нравится. Я хочу, чтобы загибка была такая прям заметная, потому что загибка тут красивая. И я ее так хочу хорошо выделить. Обязательно защищайте свою рабочую поверхность, потому что стоит только, вроде когда вот так все закроешь, ничего не происходит, все отлично. Никаких казусов, но стоит только убрать защиту со стола, что-нибудь где-нибудь обязательно капнет или обязательно не только внутри, но и на всех, ну, то есть не только снаружи, но и на всех видных местах проходитесь, потянуйте, наносите патину, давайте так скажем. Не знаю, как правильно сказать, потянуйте, не потянуйте, в общем, нанести патину. Тонируйте, короче, как вам нравится, так и делайте. Вот, это один из таких методов нанесения патины. Я вообще знаю 3 метода нанесения, не знаю, может их и больше, но я пока сталкивалась только с такими 3. То есть это вот такими вот скользящими движениями мы патину наносим, это способ раз. Второй способ, это прям, он хорошо смотрится, знаете, на пористых губках, то есть это мелкопористая губка, а если взять такую достаточно, как ее называют, не мелко, а прям такая грубая губка, да, то есть там широкие поры, тоже макнуть в эмаль и такими вот промакивающими движениями наносить вот по всей поверхности своего изделия, там, где вы хотите это оставить патину, да, и оно такой прям достаточно интересный промакивающий след оставляет. И третий способ – это разбрызгивание. То есть патину наносят на щетку, макают, да, эмаль, и вот такими вот движениями щетку, значит, вот эти ворсинки проходишь, то есть цепляешь вот так как бы пальцем эти ворсинки и наносишь брызги на изделие. И получается такой закапанный вид, как будто на изделие брызнули чем-то цветным, да, и тоже так интересно достаточно смотрится. Здесь уже дело вкуса, кому как нравится и кому что нравится. Не знаю, может быть, есть и другие способы. Если кто-то знает, напишите в комментариях. Мне прям интересно самой будет почитать, кто как эту патину наносит.
Вот, я патину наношу уже на прогрунтованное изделие. То есть я его прогрунтовала, оно у меня высохло, оно у меня таким монолитом хорошим сейчас уже плотное, полностью сухое. И перед стадией лакировки я вот нанесла патину, чтобы вот усилить, подчеркнуть свою загибку. Вот такая у меня загибка. Я уже вот прошлась по ней, я сильнее ее не буду тонировать, мне этого достаточно. Сейчас я посмотрю, может, я где-то пропустила место. Еще раз по кругу аккуратно пройдусь. Вот, то есть следующий этап у меня будет лакировка, финишный уже этап. Грунтую я строительной грунтовкой. Я как-то попробовала, и мне очень понравилось. То есть до этого я грунтовала лак-вода, а потом я вот как-то раз попробовала грунтовку строительную. И прям в восторге от ее эффекта. То есть после того, как я загрунтовала изделие, во-первых, нет никаких подтеков. То есть не надо сидеть с кисточкой и вот это все эти щели протирать. Не дай бог где-нибудь затек, не затек. То есть я вот его прогрунтовала и забыла о нем. Все. Вот как вы видите, ни единого никакого-то залипа, подлипа. И оно монолитное, то есть плотное, монолитное, не рыхлое. Супер способ. И плюс грунтовка дает еще несколько этапов защиты строительной. То есть там есть разные категории, в зависимости от того, какая вам понравится, можно выбрать, да, то есть у меня грунтовка, там она идет тоже можно использовать во влажных помещениях, то есть это еще дополнительно от плесени, от грибков каких-то, плюс оно идет жаростойкость увеличивает, то есть если, не дай бог, куда-то на открытый огонь, да, будет подбираться, ну, уменьшает шансы возгорания, скажем так, такая строительная грунтовка. Ну, то есть я у нее кучу плюсов нашла. Не знаю, все равно мы это потом будем финишем, лаком покрывать. Все это там уже в зависимости от того, какой вы лак выберете, чем он вам будет служить, где это будет служить вещь. Поэтому это все суммируется и дает результат тот, который вам нужен. Ну, в общем, все. Это все, что я хотела показать. Вот такая вот патина на моем пузатике таком замечательном. Вот, как нанести патину на вот такую корзиночку, я на своей инстаграм-странице видео оставила. Я решила разделить два эфира, потому что прошлый эфир, когда я выходила в YouTube, у меня очень сильно качество сожрал YouTube. Но сейчас, не знаю, смотрю, вроде неплохое качество на телефоне. Ну, так что эфир я оставлю. Если хотите посмотреть, я оставлю у меня, в принципе, в описании есть ссылка на мою инстаграм-страницу. Проходите, смотрите. Там я тоже рассказала, как нанести патину на свою корзинку. Все, если видео вам было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь. Мне очень приятно читать ваши комментарии, отвечать на вопросы, если что-то непонятно. В общем, ответная реакция – это всегда очень приятно для мастера. Все, всем пока-пока.